Макс, подскажи, как выбрать посудомоечную машину? Тут все просто. Первый пункт. Нужен такой выдвижной ящик. Подобные корзины, они неудобны и мешают загрузке. Второй момент. Это ширина. 45 либо 60. 60 реально лучше. Как минимум вы сможете поставить туда достаточное количество кастрюль и не мыть это все вручную. И третий вариант. Комфортный максимум – это автоматическое открытие двери по окончанию работы посудомойки. И базовый минимум – это индикатор на полу.